Новый год глазами детей. Новый год слетает с неба, или из лесу идет, или из сугроба снега к нам приходит Новый год. Он, наверное, жил снежинкой на какой-нибудь звезде, или прятался пушинкой мороза в бороде. Спать залез он в холодильник, или к белочке в дупло, или в старенький будильник он забрался под стекло. Но всегда бывает чудо, на часах 12 бьет, и неведомо откуда к нам приходит Новый год. С Новым годом! Зимний вечер, с елки на поляне тишина, на сугробах снег и птица, сидит солта луна. Снеговик из леса высыл, скоро праздник Новый год, сто песных друзей построит, Дед Мороз сюда придет. Прибежали два бичонка, с ростами снеговик, не замерзла с елки, нет, я к холоду привык. Хорошо было бичонке эту елку нарядить, мы вокруг нее на праздник хоровод могли плодить. Я принес с собой коробку с импонтиной грузки в ней, и зазом сейчас на ветках моря радостных огней. Принялись они за дело, стали елку украсать, под осенью перед сестрицей мы вам будем помогать. Прибежал волчонок серый, белый заяц прискакал, я к нему очень торопился, и друзья не опасал, и среди сугробов белых елка супер получилась. Все искрились, это груз, а как банайка встретились. Со Снегурочкой вместе, где уехал Дед Мороз, и прекрасные подарки друг девушка принес.